Так, друзья, всем привет! На канале снова Техник Механик. Сегодня вот на работу еду и по дороге решил, в общем, заснять короткий ролик. Часто вот люди начали писать, пришла вот весна, и помогите, что делать, с каким усилием у вас крутится руль на вашей Шкода Октавия. Друзья, значит, если у вас начались проблемы с рулем, то есть руль начал туго ходить влево-вправо, у вас там вплоть до того, что трубки рвет в гидроусилителе руля, то есть в системе реально. Это все говорит о том, что у вас, как правило, проблема в закисших опорных подшипниках, на которых вращается стойка. То есть, грубо говоря, ваши колеса при провороте крутятся на подшипниках. И вот эти вот подшипники закисают. Поэтому, когда подшипники закисли, руль крутится туго, пружина идет с рывками, со щелчками, и требуется ремонт, то есть требуется профилактика. Соответственно, сниму ролик, наверное, где попробую сюда взять безмен, так называемые весы, и попробовать, с каким усилием на обычном сухом асфальте руль начинает двигаться, то есть от начального положения, чтобы хоть какое-то иметь представление. Понятно, что разница у всех автомобилей будет разная, то есть там показания будут отличаться, но если же вот после зимы руль уже очень туго идет, то, как правило, это проблема в опорных подшипниках. Им нужна либо замена, либо разборка, осмотреть состояние, промыть, набить смазку и, соответственно, таким образом привести их в порядок. Но, как правило, данные подшипники недорогие, стоят они около 11 рублей за пару, притом это оригинал. Я, честно говоря, сам был в шоке, когда мне предложили такую вот замечательную сладкую цену за подшипники. Вот, друзья, поэтому меняйте подшипники, делайте профилактику ходовой, не ленитесь осмотреть раз в год, раз в сезон, так скажем, после зимы весь автомобиль и вот эти вот узлы, опоры, на которых все это дело крутится, вертится, обязательно нужно смазать, сделать, в общем, привести автомобиль в порядок. И тогда у вас не будет никаких проблем с рулевым управлением, у вас все будет замечательно, все будет хорошо. Вот.